Всем привет! Пригнали сегодня Ford. Что-то у клиента в колесе какой-то скрежет. Нажимает на тормоза, визг, скрежет. Опасно так ездить, говорит, надо посмотреть. Ну, вскрыл я, снял колесо. Вот, и увидел вот такую картину. Вот это одна из колодок. Почему-то я их сюда уже унес. Но смысл такой, что эти колодки стояли на колесе. Это тормозные колодки. Вот это внутренняя колодка. К сожалению, не посмотреть на диск. Но так как у меня есть еще второй экземпляр, на который с точно такой же проблемой, выяснилось, ездит. Вот, сейчас я вам покажу, что происходит с диском. Вот это наружная колодка. Вот здесь она стоит. Здесь износ поменьше. Что происходит с колодкой, когда она полностью вытирается и слой абразива стирается? Получается, колодка работает уже по стали. Вот здесь вот видно, да, сталь. Здесь сталь блестит. Вот точно такая же машина с точно такой же причиной. Ну, не Ford, но причина такая же. Вот смотрим. Видно, да, вот это вот пыльник суппорта. Вот это вот колодка. Она полностью стерта. Наружная колодка здесь не видна. Сейчас посмотрим на сам диск. Вот так вот начинает вытирать диск. Вот здесь глянец еще видно, что колодка работала. Здесь она уже все полностью не работает, начинает жрать тормозной диск. Вот так происходит, когда вовремя не поменять колодки. Диск очень быстро вырабатывается. Вот здесь особо не видно еще разницы. Сейчас на той машине покажу. Но здесь уже разница ощутима в диаметре, вернее в толщине двух дисков. Они между собой сварены, это вентиляция, чтобы не охлаждались. Вот здесь он намного тоньше, здесь намного толще. Эта сторона работает, так скажем, больше, потому что у нас и колодка одна наружная, у нее еще тут процентов 20-30 ресурса. Вот новая, если сравнивать колодка, то так получается, что внутренняя сторона, там где давит у нас цилиндр суппорта, работает всегда больше. И диски изнашиваются неравномерно. На редких машинах равномерный износ, но это при условии, что у вас хорошо работают направляющие, все это хорошо двигается, тогда износ равномерный. Но вернемся к тому, что я хочу сказать. Значит, следите за колодками. На этих колодках нет ограничителя по износу, поэтому здесь уже именно вот таким образом определяется, и полностью изношены колодки или нет, именно вот этим скрежетом. Но лучше до этого не доводить, потому что я показывал, что жрать начинает диск, и менять колодки вовремя. В зависимости от манеры эксплуатации ресурс колодок, конечно же, по-разному у каждого водителя. У нас, например, в среднем колодки ходят 40-50 тысяч километров. Это уже практически вот такой износ будет. Если у вас манера езды намного серьезнее, то есть высокие скорости, торможения постоянные, там колодкам хана придет намного чаще будете менять их. Так что вот так. Если у вас в колесе случилось такое, что что-то скребет, скрежет какой-то, свист, визг и тому подобное, при торможении обязательно обратите внимание на колодки тормозные. Скорее всего, причина в них.
а именно износ полный абразива. И колодка уже работает сталь на сталь.